Информацию может человек получить вплоть до того, что сегодня. То есть те, кто беспокоит о своей безопасности, в интернете сайт Главного управления госслужб по чрезвычайным ситуациям города Киева. На страничке Киевской городской администрации есть целый раздел, где есть памятки на любую, будем говорить, тематику. Я имею в виду то, что касается вот именно безопасности. Тут есть, это мы разрабатывали памятка наглядно, да, что нужно в тревожный чемодан. Это, конечно, не делать, это ну, первая необходимость. Да, естественно, можно там добавлять. Тут есть, например, памятки, что надо делать в случае, если вы услышали сигнал «Увага всем». Тут есть памятки, что делать в случае обнаружения взрывоопасных предметов. Также есть памятки при э, натовпе, да? Ну, при любой чрезвычайной ситуации. Поэтому каждый человек, который ну, беспокоится о своей безопасности, он может заранее позаботиться об этом, зайти на сайт, посмотреть, даже не только сайт города Киева, Главного управления города Киева, на каждом сайте любой области есть такие сайты. Или центральный сайт Государственной службы по чрезвычайным ситуациям, тот же самый раздел. Да, То есть информация абсолютно. в интернете есть. Но я уже не беру о том, что мы постоянно проводим такую разъяснительную работу среди населения, через ЖЭКи, также в электронном виде это все было роздано через управление Киевской Государственной администрации. Ну и также мы стараемся, благодаря представителям средств массовой информации, довести это в различных прямых эфирах, через сюжет и так далее.